И вот, собственно, они. Вот, конечно, вам покажется сначала то, что да, это что-то такое, какая-то белая смесь. На самом деле это грибница, которая прорастает вот к этой точечке, и потом оттуда будут вылазить грибы. Грибница сама по себе, она растет сначала по бокам, потом сходится в одни такие большие эти и идет к воздуху. Потом она вот отсюда вот вылезает, и тут будут грибы. Э, Как их вырастить, спросите вы. Чтобы вырастить грибы вишенки, нужно э, немножко постараться, потому что надо сначала раскрошить специальную смесь. Также можно купить на Валбересте. Раскрошить смесь и грибницу засохшую, и тогда вы сможете засыпать семена вот сюда вот. И главное, чтобы туда попадала кипяченая вода. Потом теперь потом этот пакет остывает, туда засовывают. Ладно, давайте все по порядку. Сейчас я их поставлю. Представьте, вы берете сам вот пакет, в него засыпаете грунт. Крошите вот эти семена, ставите сами грибы на вот эти семена, засыпайте после того, как грунт вы залили туда кипяченую воду из чайника и оставили на 8 часов. После того, как она прогрелась, вот туда грибы садите, и они спокойно вырастают. Вот они у меня уже 3-ю неделю растут. Так они растут месяц, но они у меня, наверное, дольше будут расти, потому что это уже сколько? На 21 день я жду, и, можно сказать, 24 дня я уже жду, вот, можно сказать, уже почти целый месяц прошел. Ну вот, как видите, могу показать, ну, не выросли они полностью, но, как говорится, ничего так не поделаешь просто. За ними особо не надо ухаживать, когда они вырастают, вот как за муравьями, за ними тоже особо не надо ухаживать. Они у меня тоже есть, у меня даже есть отдельный выпуск про них. Грибы вот, сейчас поставлю вот так вот, всем видно, да? Да, видно. Грибы сами по себе вот очень полезные питательные вещества, хоть я их сам не ем, но вот гостям можно вот дать там на праздники какие-то. Очень довольно хорошие грибы и быстро вырастают. Также, когда они выросли, вам нужно всего лишь-то, вы знаете, такие штуки, распрыскиватели, которые воду пшикают, и она выстреливает, то есть водой, и она вот попадает на грибы. Так вот так вот стреляете, грибы ее впитывают в грибницу, и они вырастают, и они еще будут лучше расти. Но пока они не выросли, хотя бы один грибочек оттуда не просунулся, ну ничего не получится. Также обязательно нужно иметь хороший подоконник, на котором вы будете часто проветривать. То есть подоконник, на котором вы часто проветриваете. Проветривать нужно раз в 2 дня и немного отставлять от подоконника, чтобы там они прогревались, а все остальное время, пока оно, значит, она, значит, прорастает, лучше не ставить никуда, просто на подоконник поставили. Также грибы очень хорошие тем, что они особо даже не требуют никакого там
требования по типу... Ну, муравьям тоже ничего, там просто насыпал годовой запас. Но они все-таки, им же тоже нужен запас. Им нужно давать еду. Ну, вот как грибам, ну, им же нужно, их же нужно поливать. Ну, поливать, ну, поливаем. А так им больше ничего не нужно. Кроме воды. И все, они из воды забирают хорошие элементы и хорошие всякие элементы. Также будет следующий выпуск лимончик, когда он вырастет. Он уже на 3-й стадии развития, уже почти на 5-й, пока, когда у него будут расти лимончики. Через где-то 6 месяцев это будет полноценное лимонное дерево. У него уже там ствол начал прорастать потихоньку. То есть хороший. Уже вырастает. Всем пока-пока. Еще пока не всем пока, но я могу сказать то, что пока грибы будет, я добавлю еще один выпуск, но когда грибы уже вырастут, там через неделю, через 2. Поэтому уже всем пока-пока.